Всем привет! Меня зовут Данира. Я эксперт по продажам компании Alanya Home. И сегодня у нас интересное интервью с Татешкой Майра Татьян, которая с радостью согласилась нам поделиться и рассказать о зимнем периоде жизни у моря. По совету Майра Апай, по рекомендации, мы сегодня в рыбном ресторане находимся, который расположен по улице Ататюрк. И мне вот принесли такую интересную халву, прям с пылу с жару. Сейчас будем пробовать. Очень вкусно. Майра Апай, расскажите, пожалуйста, как вы узнали об Алании и что сподвигло вас сюда приехать? Меня зовут Майра. Мне 64 года, я приехала из Астаны. Приехала я специально на зиму, чтобы мне зимой было комфортно. Ну, вы все знаете, какие у нас астанинские зимы. Мне хотелось жить полноценной жизнью именно на свежем воздухе, чтобы я не пряталась от ветров, от морозов, и я этого добилась. Об этом я случайно узнала в Тенгринюс в новостях. Я читала, что во время пандемии многие наши ребята, когда работали на удаленке, все выехали за границу. И мне попалась заметка про Анталию. И я решила это тоже сделать, пойти по их примеру. Проблема состояла в том, что мне было не с кем ехать. Я стала уговаривать своих подруг, но моя подруга с Чимкента Гульсая сама мне позвонила, говорит: вы не хотите зиму провести в Анталии? Я говорю: с удовольствием. Так получилось, что мы обе с двух концов Казахстана жили с этой, оказывается, идеей. Вот, и потом мы до приезда сняли квартиру, все себе приготовили, и потом 17 декабря я прилетела из Астаны в Анталию. И еще самый примечательный момент. В сентябре, когда этот вопрос мы обсуждали, тогда рейсов с Анталии не было. Это только в ноябре появились эти рейсы, специально как для нас. А до этого все летали из Стамбула. И приятно, что город готовится к приему гостей, к летнему сезону. Везде ремонт, везде все почищают, красят. Площадка классная, прямо именно с таким покрытием напольным. Безопасно. Очень удобно, да, для детей, не травматично, безопасно. Правильно говорите. Приятно. И здесь же так часто убирают, чуть ли не моют. Здесь очень красиво. И зимой здесь красиво. То, что еще вот круглый год зелень, она радует как-то, да? Глаз радует. Ну, здесь уже выходишь, и каждый раз свидание с морем, оно же не проходит бесследно. Оно прям идет, такая радость идет. Какое-то восхищение, такое чувство восхищения идет, что вот оно, море рядом, доступное, родное. Какая красота! Ну вы посмотрите, ну что еще человеку надо лицезреть такое прекрасное. Даже ради этого, чтобы это видеть. Каждый день, правда, большие волны не бывают, но когда это видишь, захватывает. И этот воздух, он же как полезен. Это соль, йодированная соль к вам идет для оздоровления. Вот что еще человеку нужно для полного счастья? Так мало. Да. Вот вы, да, вот посмотрите, вот пеленой идет, да? Как дымка. Это вот идет чистейший воздух. И хочется ходить. Да, ходить. Январь ты ходишь, февраль ты ходишь, круглый год ходишь. Наверное, мало таких мест на земле, где круглый год ты можешь ходить, невзирая на погодные условия. Сейчас море, ну ты посмотри, какое. Ты такое море видела? Ты видела в жизни, как рождается волна? Я детям сняла,
Вот этот именно момент. Я говорю, так рождается волна. Они мне сказали, как шикарно. Мама молодец. Да, об этом же они не думают. Нет, это я внукам снимаю. Мои дети были рады, что я решилась на этот шаг. Были рады, что я буду полноценно ходить на улице, что я верну себе молодость. Это без движения жизнь, это же уже старость. А чем больше двигаешься, тем организм молодеет. Это было для них очень большой радостью. Огорчилась только моя маленькая внучка, которая 6 лет. Она сказала: «Ажека, как же я без тебя буду жить 90 дней?» Я говорю: ой, не знаю, как я без тебя проживу эти 90 дней. Вот уже считает она дни, недавно мне уже озвучила, осталось, оказывается, 2 недели. Я говорю, да, осталось 2 недели. С нетерпением она меня ждет. Да, у нас же родственники тоже здесь, 2 семьи родственников приехали на целый год, получили икамет. Одна семья остается, будет покупать здесь квартиру, потому что по состоянию здоровья им здесь очень комфортно. У 6-летнего мальчика такая сильная аллергия. Вот все между... Сначала жили они в Алматы, потом приехали в Астану в надежде, что будет легче. И остановились только вот на Турции. Ему действительно очень хорошо здесь. Прекрасное место. Прекрасное. И вот хочу детям сказать, давайте инвестируем в квартиру здесь на побережье. Вы, может, и не захотите дикарями приезжать, вам же отели подавай, а я бы с удовольствием здесь просто жила. А здесь и готовить-то себе пищу тоже нетрудно. Хочется что-то свое часто, да. Потому что долго жить и есть ресторанную пищу, мне иногда свой желудок, честно говоря, жалко. Тем более я хочу сидеть на питании, которое я себе уже, здоровое питание для себя называю. И хочется его придерживаться, но в ресторанах это сложно сделать. Как вы думаете, здесь безопасно приобретать жилье? Вот многие же боятся, все-таки чужое, другая страна. Вы общались с многочисленными людьми, которые приобретают здесь жилье? Да. Я познакомилась здесь с алматинкой, у которой дом должен был сдаться в феврале, но внутренние работы затягиваются. Ей здесь сняли квартиру, предлагали любой отель, который на выбор, но она захотела жить в квартире, ей сняли квартиру, и вот она в этой квартире сейчас живет, радуется жизни и ждет, пока сдастся ее То есть в любом дом. В любом случае застройщик несет ответственность. Имидж государства заинтересована каждая страна поддерживать, и турецкое правительство тем более в этом заинтересовано. И стараются они, конечно, чтобы застройщики все свои обязательства перед инвесторами выполнили. Вот уже перед отъездом я очень сильно боялась. Думаю, как я одна буду, потому что у меня подруга приехала только через 3 дня после меня. Рейс у нее такой был. И так переживала, но приехала. Соседи у меня рядом русскоязычные, с Украины. Наверху соседи казахи из Алматы. Мы как-то сразу, во дворе они меня встретили, как-то мы сразу подружились, можно сказать. Это мне сильно понравилось. И они меня пригласили к себе на чай, мы пообедали у них. Потом они меня вывели показать наши достопримечательности. И я как-то сразу влилась в эту погоду, в этот ритм спокойной жизни и, конечно, море. Море – это моя радость. Я, значит, такое наслаждение получаю, когда нахожусь даже не то, что на берегу, я когда в окно смотрю на море, я уже получаю огромнейшее удовольствие. У вас квартира с видом на море? Да? Квартира у меня с видом на море. И с утра я встаю, всегда выхожу на балкон, с морем здороваюсь, оно мне отвечает волнами. У нас такой тандем с морем. Майра Павловна, вы же живете в районе Махмутар, это самый такой, да, русскоговорящий район.
Да, я живу в районе, в центре Махмутляр, возле кафе «Лимон». Его все знают, да, все русскоязычные. Вот что удобно, в магазинах, все местное население, все могут обслужить на русском языке. Вот. Но я сама разговариваю только с ними на казахском. Ну, иногда, правда, переводчик приходится, но я стараюсь все объяснять на казахском. И в 75% это у меня получается. А с русскими здесь же много работают, и киргизов, и русских. Конечно, с ними уже на русском говоришь. Очень удобно, и я не почувствовала, что я что-то не смогла донести. Нет, все понимают, все прекрасно, обслуживание прекрасное, такие доброжелательные, особенно местное население. Просто идешь, здороваются, вот, а моего возраста останавливаются, даже приглашают на чай. Очень приятно. Вот это продолжение парка. Здесь мы иногда занятия проводим. Вот я хожу на дыхательную гимнастику. Йоговую. И часто занятия мы проводим в этом парке. Пляжи. Да, ходят с мешками, действительно убираются с пляжа. Это наши девочки, затейницы с России, по-моему. И в СНГ все их поддерживают. Молодцы, да. Ну, мы не выходили, учитывая наш возраст, но знаем, что молодежь выходит. Там очень вкусная кухня. Да, очень вкусная кухня, доступные цены. Здесь проводятся все трансформационные игры. Да, да. И мне нравится, что в Лимоне всегда многолюдно. Здесь люди приходят на игровую площадку, детей приводят. Мы, например, снимаем квартиру. Эту квартиру ленинградцы купили 3 года назад. Мы первые квартиранты. До этого у них квартиру только они в августе приезжали, месяц были, месяц жили, и 11 месяцев эта квартира просто пустовала. Они не собирались ее сдавать, но чуть-чуть материальное положение, наверное, дало слабинку, и они сдали нам. Мы первые опыт их, квартирантов. И я считаю, пожалуйста, это в твоих руках. Хочешь, давай, это деньги. Да. Летний период здесь дорогой. Здесь летом 1+1 квартира будет стоить минимум 600 евро. Ну, таких цен нету. Да, в прошлом году так было. Здесь зимой за 400 евро. Мы просто сняли за 260 евро, потому что, говорю, у нее опыта не было сдавать, и нам просто повезло. Мы оказались в нужное время, в нужном месте, именно в этой риэлторской компании, которая за день до нашего прихода обратилась к их услугам. Супер. И они нам сразу в тот день пошли показали. Мне кажется, у вас как-то дорога, да? Да, вот так получилось, что все так гладко, и нам кажется, что здесь как в раю живешь. Захотела я тусовку, здесь 8 марта, да. Пожалуйста, дискотеку проводит Ерлан Кукеев. Я его-то в Казахстане давно не видела, а здесь его увидела. Вот слышала нумеролога, московского нумеролога, который в Москве, она в Инстаграм знаменитая. Вот Астана, оказывается, с нетерпением ее ждет. Здесь раз, пожалуйста, встреча с ней. Как-то даже, да? Энергии даже, да? Да, независимо от меня. Вот это все как-то и меня все захватывает в свое течение. Вот знакомство с вашей семьей мне так приятно, с вашим супругом. Видела ваших таких сладких девочек. Мы же скучаем по внукам. Вот, и для нас это приятно вот видеть. Вот Алания, она находится вдоль Средиземноморского побережья, и очень много тренажеров, и приятно видеть, что и старый, и млад, они занимаются на этих тренажерах, потому что погода располагает, и все на позитиве гуляют, занимаются спортом, пешие прогулки, вот на велосипеде с семьями ездят. Да, как вы начинаете свой день? Да, мы начинаем свой день. Ну, я встаю с утра, я первым делом иду на массаж. У меня по режиму дня первым стоит массаж. Я делаю биомассаж, мне делают. Ну, естественно, внешность улучшаю. Вот, биомассаж головы и биомассаж спины. Вот у меня каждое утро это. Потом, значит, завтракаю. Обязательно в завтраке у нас авокадо. Потом мы идем на море. Вот, я занимаюсь скандинавской ходьбой. Как это приятно идти по набережной.
И с одной стороны море, с другой стороны дома. И все же высотные дома, отели, симпатичные довольно-таки. Очень приятно так ходить. Я хожу с удовольствием. А потом спускаюсь к морю. Стараюсь каждый день снимать коротенькие ролики для своих внуков. Они у меня знают Средиземное море, потому что мы приезжаем в Анталию отдыхать. Но мы же отдыхаем в отеле, а не так, как сами себе предоставлены. Поэтому они только аэропорт видят и территорию отеля. Ваш отпуск подходит к концу. Я надеюсь, что мы с вами, иншаллах, увидимся еще. И хотелось бы попросить у вас ваш честный отзыв, какой бы совет вы дали молодым пенсионерам, которые хотят жить у моря, но что-то их останавливает или они боятся. Мы раньше, наверное, когда жили в советское время, этого боялись. Но сейчас границы все открыты. Только скажу одно всем: учите, пожалуйста, английский язык. Английский язык, он везде нужен. Я, например, несмотря на мой возраст, решила учить английский язык. И на следующий год я свою зиму рассматриваю шире. Месяц я хочу в Таиланде провести, полмесяца я хочу провести в Стамбуле, и месяц я хочу провести здесь, в Алании. Потому что здесь у меня уже столько дел, и надо же продолжать свое омоложение. Уже же здесь все как схвачено. Вот, и я думаю, я говорю, не бойтесь, не страшно. Ну, билет дороговатый. Постарайтесь заранее купить. Квартиры повезет, найдете еще дешевле. А продукты здесь все равно, жизнь, наверное, в 3 раза дешевле, чем у нас в Астане. А вот еще многие казахи переживают о том, что здесь нету мяса, что они останутся без бишбармака. Так, я в чате состою казахов Алании. Северные турки здесь кушают конину, и они предлагают. И казе, джая, все предлагают. Так что не надо бояться. С этим проблем нет. Да, и потом здесь столько рыбы, что, наверное, потребность в бишбармаке и в мясе где-то отпадает. Наверное, надо в таких местах питаться правильно. Кушать не углеводы теста, а кушать растительность, клетчатку. У нас так, мы выбрали клетчатку на время пребывания в Алании. Сейчас приеду, уже будет весна, уже проще. Конечно, буду стараться тоже про клетчатку не забывать. Я тоже думала, что у нас будет ломка по мясу, но на самом деле здесь такая вкусная рыба. Курица вообще абсолютно другого вкуса, та же самая и баранина. И мы действительно, у нас на столе всегда присутствуют фрукты, свежие овощи. Мы можем их позволить есть каждый день, не ущемляя, да, не в ущерб, там, скажем, бюджету. И поэтому даже особо, и, по-моему, это мясо даже, ну, такого нет, как в Казахстане, что мы его хотели. Потому что и погода тоже теплая. Вот мы находимся на этой аллее. Я, когда хожу по этой аллее, вот действительно получаю удовольствие. Удовольствие от того, что центральное место в этой аллее, наверное, посвящено человеку, чьи песни я с удовольствием исполняю. Сейчас мы дойдем до этого места, вы посмотрите. Мираба. Вот как приятно, когда есть маленький уголок, посвященный казахской культуре. Да, Абай Кунанбаев, он переведен на многие языки. Сегодня, благодаря вам, мы узнали ту локацию. Абай Ибрагим. Инсталляция. Енді біздің қазақтар айтады ғой, балам қайда жүрсең де аман бол, вот қайда жүрсең де аман болыңдар, алдарыңда ылғи жақсылық кездесе берсін, елде жүрген туыстарың, мама папаларың бәрі аман болып. Бірақ мен сенемін,
бәрібір елге қайтып елді дамытатын адам боласыздар. Біздің Қазақстан деген өзгеріп жатыр. Сізді Қазақстан күтіп тұр. Жастарым, ауылға қайтыңыздар. Спасибо. Да, для казахского можете включить мое казахское, ладно? У нас же новый Казахстан. Я хочу, чтобы казахи возвращались. Майра апай, спасибо вам большое за такое прекрасное интервью. Я думаю, что после этого интервью многих сподвигнет приехать сюда, пожить, пропустить через себя именно эту жизнь, не отельскую, а вот летом, на зимовку. Если будут какие-то дополнительные вопросы, вы можете писать в комментарии. Майра апай, у вас есть Инстаграм? Чтобы мы указали ваш аккаунт, если он открытый, чтобы с вами могли поближе познакомиться. Вы такая интересная личность. Будем по вам скучать, будем вас ждать здесь, встречи с вами. Всего хорошего. Самое главное, я желаю вам здоровья, долголетия, чтобы вы были всегда такой уже энергичной, позитивной. Я слышала, что вот вы едете, иншаллах, в Дубай, чтобы вы там хорошо отдохнули, искупались на море. Всего вам хорошего. Спасибо большое. И вам спасибо.